Всем большой привет! Сегодня я покажу, как я украсила свою комнату, свой дом. И в этом году я сделала фальш-камин. Это было, кстати, несложно. Обязательно добавляем огоньки, свечи. Какой Новый год без огней? Вы только посмотрите на эту прелесть. Это сделала моя мамочка. В этом году я решила попробовать что-то новенькое и не стала собирать елку полностью. А из задних веток, которые остались лишними, можно сделать вот такое вот украшение. Мне так даже больше нравится, чем полноценная круглая елка. И, наверное, самое душевное. Я придумала сделать на елку пожелания. Я взяла блокнотик с крафтовыми листами, разрезала их на удобные квадратики. Вы можете писать внутри что угодно, пожелания, призы, какие-то устроить конкурсы с такими бумажками. Возможно, сыграете в правду или действие, все зависит от вашей фантазии. Делается это за 5 минут, а выглядит, мне кажется, очень интересно. И на красивой крошечной прищепочке повесила на елку. Желаю всем хорошего настроения, с наступающими праздниками. Всем пока!